Значит, передний рычаг Шкода А5, задний сайлентблок. Он у меня стучал, я поменял на новые, поставил Лемфердер. Он через 15 тысяч опять начал стучать. Резина вся целая, все в порядке. Сейчас расскажу, в чем причина. Сняли сайлентблок, вот он все целый, нигде он не рваный. Вот этот шток. Какого-то хрена вот тут появляется выработка. По-нормальному надо весь поменять рычаг. Ну, кто экономит, сейчас мы закидываем сюда гильзу с 12 калибра, с патрона. И все будет ходить. Так, намазали мылом. Закинули мы эту гильзу вот так вот. Сейчас мы ее вот тут подрезаем. Смазываем снова все это мылом и одеваем уже сайлентблок. Все, одели мы наш сайлентблок. Сейчас закручиваем. И все, стук пропадет 100%.